Скажите, а если пациент не приходит, вот если не пойти затянуть с кашлем? Если пациент не придет, ну, наверное, через месяц, наверное, он все-таки придет к пульмонологу, потому что кашель, он, он бывает изнуряющий, то есть он потихонечку нарастает, и он не даст пациенту все-таки вести нормальный образ жизни, к которому он привык. То есть в театр он не сможет ходить, будет подкашливать, в транспорте он не сможет проехать, потому что будет кашель, ночью он не будет спать, потому что просыпаться будет из-за того, что чувство нехватки воздуха будет. Поэтому... А лечение как от этого зависит? То есть может быть более длительное в таких случаях, ну, когда затягивает? Лечение это да, помимо того, что бывают обычные средства, небулайзерная терапия, мы уже переходим к гормональной терапии, таблетированным гормонам. Это, конечно, очень тяжело, и мы знаем, какие осложнения дают гормоны. Ну, то есть, если обратиться своевременно, можно попробовать этого избежать, да, и вылечиться быстрее и лучше. Спасибо большое. До новых встреч!